Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня в рубрике «Сказки у камина» осенняя волшебная зарисовка под названием «Флейта». Цель моего подкаста – познакомить вас ближе с так называемым высоковибрационным или исцеляющим творчеством. Если вы хотите узнать более подробно о таком виде творчества, как оно работает, вы можете перейти по ссылке в описании под этим роликом и посмотреть видео на эту тему. Сегодняшний рассказ – это как раз отражение того, как мы сами можем влиять на пространство. Сейчас время пришло меняться. Ведь все мы можем сами создавать красоту и гармонию вокруг себя, становясь чуть-чуть волшебниками. Итак, располагайтесь поудобнее, расслабьтесь, можете прикрыть глаза и погрузитесь в мелодию повествования. Флейта. Тонкие пальцы порхали, как крылья бабочки, нежно, почти незаметно прикасаясь к клапанам флейты. Флейта пела тихую мелодию, которая лилась по бульвару так естественно и незаметно, как небольшой горный ручей журчит, сливаясь с другими звуками леса. Молодой парень-флейтист, закрыв глаза, полностью был погружен в музыку. Кажется, он совсем не замечал сырой осенней прохлады. Высокий, худой, с копной темных вьющихся волос, в черном длинном пальто, ярком клетчатом кашне, он сливался с октябрьским пейзажем бульвара. Прохожие останавливались ненадолго, слушали, бросали купюры в черный ящик у ног музыканта и шли дальше. Стоять долго было зябко, только ветерок оставался благодарным слушателем. Он кружился вокруг парня, подыгрывая, гоняя сухие листья по тротуару. Это шуршание смешивалось с голосами сотни людей, идущих мимо, с гулом машин вдалеке. Звуки флейты не растворялись в гомоне, а волшебным образом солировали в этом сюите осеннего города. Впрочем, у флейты был еще один благодарный слушатель. Хозяин маленького кафе напротив мог часами стоять, прислонившись к дверному косяку, скрестив руки на груди и пристально вглядываясь в движения парня с флейтой. Никогда и никому он не расскажет, что видел, как среди серого текущего потока яркое солнечное свечение окружало флейтиста, как из флейты лился радужный поток. Тонкие лучики устремлялись к людям, деревьям, вливались в дома. Люди этого не видели, но их лица светлели, улыбка озаряла их, они замедлялись, движения становились более плавными. Деревья в одном ритме танцевали ветвями, попадая в такт мелодии. В домах прекращались ссоры, уходило напряжение. Все пространство начинало вибрировать с мелодией на одной волне, пропитываясь золотым свечением. Наконец флейта замолчала, молодой человек сложил ее в футляр. Он уходил вдаль, все так же окруженный солнышком. А ветерок шел рядом, стараясь идти с ним в ногу, и что-то увлеченно рассказывал. Парень улыбался и кивал. Из кафе вышел посетитель, кивнув хозяину. «Спасибо, любезный. Ваше кофе с круассанами выше всяких похвал». Удивительно, но я заметил, это случается каждый раз, когда на улице играет вот этот парень-музыкант. Хозяин ничего не ответил.
Желтый лист с тополя плавно опустился под ноги хозяина кафе и подмигнул серебристой каплей дождя.